Как выбрать так кровать, чтобы она не скрипела, и там ее можно было как-то использовать. Во-первых, можно любую кровать апгрейдить. Если у кровати есть решетка, и вот эта решетка снимается, обматывается поролон, нарезается на такие полоски, вот так обматывается эта решетка, и там скотчем закрепляется по всему периметру. И вот мы получили очень классную звукоизоляцию кровати, плюс мягкие какие-то подкладки, где контакт кровати со стеной, если она не прикручена туда прям, намертво.